Ура! Ну тогда начнем. Если вы позволите, начну я не со своей. Мы роняли честь и снова поднимали. Мы учились то лгать, то правду говорить. Трудно вспомнить то, что делалось в начале. Невозможно понять, что должно было быть. Мы писали стихи и сочиняли книги, как умели, толковали сны. Принимали друг у друга экзамен по интриге после урока войны. На пути ненароком даже смерть встречали, но она была на удивление мила. Воздвигали плахи прямо в тронном зале, а траву считали украшением стола. Отыгравши смысл, мы слово проиграли, а потом все сущее поставили на кон, и открылись нам немеренные дали, где не писан нам ни один закон. Мы писали стихи и сочиняли книги, как умели, толковали сны. Принимали друг у друга экзамен по интриге после урока войны. Это, собственно, одна из давным-давно услышанных песен Эгля «Посвящение тусовки» называется. Так, чтобы сыграть вам такого дальше? Красивого и полезного. Ладно. В процессе подготовки к Вискону я пыталась написать песенку на квенье. И поскольку я очень мучилась, пытаясь написать песенку на квенье, у меня написалась немножко другая песенка, которая не на квенье. Но она написалась. Я решила ее здесь немножко представить. Вместо песни 3 строки на квенье. Ни сюжета, ни завязки нет. Просто парус, просто ветер и рендель. Просто квенье, получаю я ответ. Конь волны его, воде к рулю послушен. Его парус не истреплется вовек. Зло мирское больше не стучится в душу. Я Рендель, эльф, не человек. Как пропеть на квенье эти строчки, если смысла петь их нет совсем? Наугад расставлю в тексте точки. Да простят меня, Алберет. Пусть волны тяжелый шум и ропот девой пенной обернется корму, но слади неслышно режет волны. В общем, то, что вижу, то пою. Рендель, где искать интригу? Хоть завязку, хоть сюжет, хоть что. Вздох тяжелый испускаю тихо. Написать же песню нелегко. Не сказать, что очень я обижен. 3 строки как раз для новичка. Только рифмы я в упор не вижу. И сюжет
бюджета нет, уже сказал. Ну и что мне делать с этим горем? ЛБРТ, родная, помоги! Жаль, что этот КВН не родной мне. Спотыкаюсь трижды с 3 строки, кое-как сложив слова и форму, звуком оплетаю этот ряд. КВН знать, язык не стихотворный. Люди, спотыкаясь, говорят. Собственно, вот такие мысли посещали меня, пока я пыталась это сделать. Вот. Ну, раз уж пошли по арте, можем пойти дальше по арте. У меня есть парочка песен, написанных на игре. Я тогда играла Министреля, собственно говоря, Министреля из Лихолесья. Отличный план. Вот. И мы, собственно говоря, там было 2 момента, которые вызвали у меня эмоции, которые... Ой, мамочки. И выражение ужаса на моем лице, да, конечно. Вот. Ну, в общем, один момент был веселый с гномами, а второй момент был не очень веселый, но с эльфами. Поэтому начну я, наверное, с эльфов, а потом продолжим более веселыми гномами. Нужно же как-то разбавить безудержное нолдорское веселье. Оно потом будет. Оно будет потом. Потом я приду к своему стандартному, этому самому. Да. Итак, мы шарились по кустам и искали замечательный хрустальный флакон в кустах. Да, это прекрасная история о том, что флакон на самом деле был в нашей локации на столе, но мы почему-то искали его в кустах. Не спрашивайте меня, почему, я до сих пор этого не поняла. Ветер, дай мне тяжесть белокрылых одежд. Ветер, помоги найти нам символ надежд, чтобы очистить мир, куда леса от зла. Ветер, я прошу тебя. Ветер, помоги нам эту чашу найти, чтобы осветить леса, дороги, пути, чтобы очистить мир, куда леса от теней. Ветер, ты же тьмы сильней. Ветер, расплети мои дороги, пути, помоги мне то, что мне желанно найти. Ветер, я прошу тебя, ведь ты мне как брат, ты знаешь, я вернусь назад. Ветер, дай мне тяжесть белокрылых одежд. Ветер, помоги найти нам символ надежд, чтобы очистить мир, куда леса от зла. Ветер, я прошу тебя. Ветер, я прошу тебя. Ветер, я прошу тебя. Вот. А теперь гномы. Короче, гномы прикалывались на той игре по-всякому. И вот один из его приколов, из приколов этих гномов. Гномы стащили знамя Долгулдура, гномы гуляли в кабаке, гномы с вестями пришли к Минигроду, к Миркуду, и рассказали об этом все. Крылатая тьма спускалась на воинов, когтила тьма, выла, пугала. Но были воины гномьи стойки, и перли гномы знамя. Темное знамя теперь в Эреборе, горести норков удел. Ведь гномы сильны, что оркам на горе, но много у гномов дел. Крылатая тьма спускалась на воинов, когтила тьма, выла, пугала. Но были воины гномьи стойки, и перли воины знамя. Да. На самом деле они сперли его дважды. Поэтому, ладно. Так. Пойти по эльфийскому, а потом не по эльфийскому? Или наоборот? Эльфийского больше.
Ладно. Пусть будет эльфийское. Начнем безудержное долбарское веселье. И безрадостное теларийское горе. Были когда-то белыми башни, были изящными стены. Билось когда-то море о пристань, где Ольва держал корабли на причале. Была их кровь солона, как вода, в которую телари падали. Была их кровь красна, как знамя, которое взвилось над гаванью. За что вы, за что, о, братья славные, нам мстили кровавым пламенем? Не вы ли меняли на жемчуг камни, не мы ли морями плавали и падали, падали в воду мертвые клинками, пронзенные братскими? И Нолдер, и Телари, непрощенные последнюю битвой связаны. И пламя вдруг взвилось стрелою алою собой, поглотив прекрасное, и падали перья белые в гавани. Лебединая смерть напрасная. Плакать. Я погрязну в бумажках. Придет или не придет? Ладно. Говорите, не эльфийская. Или эльфийская? Я все хочу, сразу. Что видишь, что пою, ага. Ладно, будет тогда не эльфийская, а скифская. Я сплету совью нити женских кост, тетива крепка из конских волос. Долг летний день, но закат придет, и мой воин степь на охоту пойдет. Он возьмет свой лук, крыторогий друг, тетива верна, что ему стрела. Полетит стрела, белоперый звук, тишину сорвет, как сойдет она. По ветрам развей легион смертей, круторогий зверь все равно слабей. И верна рука, и длинна стрела, возвращайся, охотник, на зверей. Я сплету совью пару тонких лент, я узором красным покрою плед, что укроет плечи его в бою. Сколько б троп дорог было не пройти, зазвенят копыта в степи ночной. Надвигался враг, начинал собой, только не согнется в руках клинок, что из ножен с лентами вынут срок. По ветрам развей легион смертей, человек или зверь все равно слабей. И верна рука, и длинна стрела, пусть мой воин вернется скорей. Уходил отряд за леса и вброд, виноград растет, и вращался год. Торговал зерном, воевал с врагом, не вернулся воин, попал в полон. Пусть его средь битв не смогли сломить, не укрыть мне плеч его, не укрыть
И чего мне ждать, у холмов стоять, если воин мой не вернется вспять? По ветрам развей легион смертей, человек или зверь все равно слабей. И верна рука, и длинна стрела, я сама в руки взяла. Я сплету, совью нити женских кос, тетива крепка из конских волос. Как-то так. Интересно, оно у меня лежит как раз по очереди эльфийское, не эльфийское. Условно эльфийское. А? Теперь эльфийское. Ну, в смысле, конечно, не совсем эльфийское, вообще морское, в смысле... Ну да, таларийским, в общем. Натянулись канаты и тросы, серый парус нам хлопнул крылом, просверкнули косматые звезды золотистым манящим огнем. Нас зовут вдали дальние звезды, а потом возвращают назад, проливают по нам мамы слезы, и в окне огонек, как маяк, манит дом безнадежно, беспечно, затмевая собой небосвод, и стремимся домой бесконечно, и тогда всему наступает черед. Ну а дома моря снова манят, снова в путь заставляют идти, и над нами грустят снова мамы, провожая тревожные дни. Натянулись канаты и тросы, серый парус нам хлопнул крылом, просверкнули косматые звезды золотистым манящим огнем. Ну, мы же знаем, что Теллери такие туда-сюда, туда-сюда, все по морям. Ну ладно. А теперь заглянем на Авалон. Только это будет не Авалон, а немножко другое. Собственно говоря, слова Фьелы, музыка моя. Так бывает. Когда я умру, обрати меня яблочным семечком, положи в коробочку из-под чая, и у каждого встречного поперечного спрашивай дорогу на Авалон. А на острове Авалоне там солдатики оловянные, яблоки стеклянные, да качели сломанные, на которых качались, когда нам исполнилось по 14. А на острове Авалоне посади свою яблоню, сломи с нее веточку, сделай дудочку, сорви стеклянное яблочко. Плачь, плачь, моя дудочка, катись, катись, мое яблочко, пока смерть не разлучит нас.
острове Авалоне, когда я умру. Вот это мы убираем. Это нам не надо. Это никому не надо. Нет, это правда никому не надо, потому что оно не надо. Неважно. Оно не надо, это вообще чужие стихи, вообще чужая песня. Да, она тут лежит просто потому, что лежит. И вообще вернемся к Эльфятнику. И безудержному нолдорскому веселью. Это раз действительно нолдорскому. Не веселью, к сожалению. Дрогнул пол каменный, вздыхнул столб пламенный, небо объято тьмой. Башня белела в сумраке, друг мой протянет руку мне, в воздухе пахнет бедой. Звон оборвал колокол, голос затих молота, нарастает шум за скалой. Тропа среди гор тайная, один лишь нам путь оставили, а город объят войной. Прекрасен был наш Гондолин, угромна долина горная, предатель всему виной. Безжалостно войско черное, навеки исчез Гондолин, но Эльдар народ живой. Поднимется рать несметная, поднимутся люди верные, друзей позовем за собой. Врагу отомстим страшному, помянем своих павших мы, и Орда будет живой. Герои, друзья и воины, белый мрамор мостовой, башни, сады с фонтанами, лица друзей упрямые, стерто все войной. Настанет ли час искренний, когда мы увидим близко их, когда вернемся домой? Наш город погиб в пламени, забуду его едва ли я, пускай осталась живой. Падение Гондолина. Наверное, одно из лучших. Спасибо. Это твое полностью. Это мое полностью. Одно из лучших. Спасибо. Лайки. Мне ставят лайки, ура! Как это мило. О. Так, сколько сейчас времени? Сколько у меня еще? У меня еще полчаса. Ух ты, как я быстро иду. Ну ладно, мне хватит. У меня еще есть, мне хватит. Мне есть сейчас пить. Так, наверное, от боевых песен вообще надо бы отдохнуть, да? Правда? Чем-нибудь разбавить. Ну, мне нравится. Когда мы играли в Гондолин, мы в него играли
там был конкурс Министрелей. И по дороге, собственно говоря, на оной гондоле приходит ко мне Ильда и говорит: а я вот придумал. И я такая: Он такой говорит: а ты сыграешь? Я такая: ну давай посмотрим. В общем, переделка Ильды. В какой-то момент мы разбили ее на 2 голоса, но поскольку Ильды здесь нет, петь я буду одна. Ильда мне разрешил, так что все хорошо. Сейчас я вспомню. Скучно стало в гаванях, я из ящика достану кисти акварель. Возьми арфу на колени, вспомни светлые слова и садись со мною рядом, будем рисовать. За розовым морем на синем побережье в горах притаился жемчужный городок. Живет там девчонка, и вечером с надеждой приходит свирелью к балкону паренек. Нарисуй над синим взморьем золотые берега, где Теллери над волною ловят жемчуга, где танцуют до упаду и над розовой волной посылают серенады в милое окно. За розовым морем на синем побережье в горах притаился жемчужный городок. Живет там девчонка, и вечером с надеждой приходит свирелью к балкону паренек. Песни нежные в тиши, и ни дня без них не может девочка прожить. Он играет на свирели, и не грустно им вдвоем, тучи их не испугают сереньким дождем. За розовым морем на синем побережье в горах притаился жемчужный городок. Живет там девчонка, и вечером с надеждой приходит свирелью к балкону паренек. Приходит свирелью к балкону паренек. Вот, так что низкий поклон Ильде за эту песенку. А? Ну, скажи, она отвечает теллерийскому духу, да? Ну вот отвечает же. Ну вот прям хороша же. Ну ведь хорошо же, зато весело. Так, у меня опять не эльфийская лежит. Ну пусть будет не эльфийская. Вот, это следующая песня, собственно говоря, на стихи одного моего хорошего друга. Как говорится, не ищите в ней известных миров, потому что мир авторский, но песня хорошая. Ну, в смысле, стих хороший, а песня, ну, как получилось. Уже схожены моими сапогами 100 000 миллион дорог, и кажется, пора расстаться с вами, но я опять ступаю за порог. Ведь зона, вот она кругом, и мы, седая стража в
пророка. Храним покой и ваш уютный дом. Мечом и ветром защитим от рока. Но час настанет, опустеет крепость. В последний раз взобьется серый стяг. Уйдет бессмертие легенды наша верность, и никогда уж не пробьет набат. Мы канем в лету, канем без следа. Уйдут на полтысячелетия знамена. Но если снова в мир придет война, мы вновь откроем арсеналы, схроны. Опять забьются стяги серой стражи над неприступной белою скалой. И снова будут битвы с силой вражьей, и будет возвращение домой. И будут снова тысячи путей, и снова станут крепко следопыты меж тварями из пустоши земель и теми, кому стали мы защитой. Как-то так. Ну ладно. А? Ты понимаешь, тут, по-моему, вообще перемешана и Зона, и Дунадайн, и, я не знаю, и Ведьмаком пахнет, и вообще... И вообще там пахнет такой адской смесью, но прикольно же. Ну вот скажи, да, прикольно же. Так. Это один из переводов достаточно известной мелодии. Перевод не мой, честно, свистнуто откуда-то с просторов, но мне она понравилась, поэтому пусть будет. Я не могу в нее попасть. Отвратительно. Вот что. Я знаю, встреча суждена, любовь на свете лишь одна, и лишь ее одну всю жизнь ищу я. И как бы ни был труден путь, найду ее когда-нибудь, и в сердце возликую: аллилуйя. И ошибаясь много раз, надежду, как сокровище, храню я. И даже если не люблю я вновь и вновь, о том молю, чтоб жить одной любовью. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Любовь одна на все ответ, а без нее и счастья нет ее. За каждый миг благодарю я.
Она зовет, и я иду, неважно где, в раю, в аду я снова повторяю аллилуйя, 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 аллилуйя. Больше песен хороших и разных. Спели о любви, теперь споем о войне. Как-то раз я читала, книжечку. Называется она так же, как и, собственно говоря, песенка, написанная по этой книжечке. Называется она «Девятая крепость». История о том, как маленькая группа людей прошла в далекий тыл врага и поставила там свою крепость. Ну, потому что это раньше были наши земли, а хули они пришли. Извините. Вот. А они пришли и все захватили. Вообще орки. А мы, люди, и хотим эту землю нашу обратно. И, в общем, я была очень впечатлена подвигом этого маленького книжного отряда. Вот. Прям очень впечатлена. Ну, и написалась, песенка про девятую крепость. Воспрянувший вновь, тоска обреченных и символ надежд. Не зря проливала та тысяча кровь. Здесь сотнями гибли, здесь шли умирать, шли не надеясь до осени жить. Ни малое войско, ни хищная рать, лишь тысяча из обреченных убийц. Пробирались, не чуяли ног, бежали, чтоб дать этим стенам стоять, и пальцы сжимали слабея клинок, чтоб дать лишний камень на скалы поднять. И стены росли, дав надежду земле, и высились башни над пиками скал. Девятая крепость, опора людей, не позабыть ее гордый оскал. Девятая крепость, опора людей, не позабыть ее гордый оскал. Вот такая песенка получилась. Вполне ничего так, правда? Да ладно. А дальше у меня в папочке лежит цикл, так сказать, стихов, написанный на игре по Лео Лейтин, когда я внезапно совершенно сыграла Финрода. Да, это смешно. Ну, я все равно считаю, что это довольно смешно, потому что я и Финрод, где я, где Финрод, а где я. Вполне себе представляю. А вот я сама себя не представляю в этой роли, ну что ж. Ох, кого я только не играла. Так бывает. Ты не представляешь. Не представляю. Я слишком плохо тебя знаю. На своей первой выездной ролевой игре я играла орка. Отлично! На своей первой выездной игре я играла человека. Ноунейма. Причем у меня даже имени реально не было. Вот. А, нет, вру. На своей первой выездной ролевой игре я была мастером по травничеству. Это была вообще абсолютно первая моя выездная игра. Но я была мастером. И, кстати, моя система работала, в отличие от всего остального на этой игре. Вот. Так что да. Так, как мы помним эту историю, сначала
Пришел к нам, короче, Берин и сказал такой: а пошли, короче, вот туда. Мы сказали: ну хрен с тобой, золотая рыбка, ну пошли. И пошли. А потом мы увидели в глубине, вдалеке орков и вспомнили сюжет. А по сюжету там, короче, нужно было в шкуру орка влезть и как-то попытаться прокрасться. Ну, в общем, для того, чтобы влезть в шкуру орка, магия как отыгрывается? Конечно же, песнями. Вот. И примерно то, что я скулила тогда, потому что песни это назвать сложно было, когда на тебя навязывают маски, кучу шерсти и все вот это, ну как-то неудобно петь, да? Вот. Примерно это я потом записала, и вот оно стало песенкой. Заклинание Финрода. По слову моему, по воле моей, приди, туман, нас укрой скорей от тьмы врага, от взгляда зла. По слову моему, по воле моей, то, что было белое, станет тьмы сильней. Тьма, укрой нас облаком, облик дай чужой. Мимо темной крепости проходим стороной. След укрой, запутывай, глаз засти врагу, злобу видя лютую, нам открой тропу. Слово мое стойкое, нет его верней, только если кто-нибудь не придет сильней. Ну, как мы помним, сильнее все-таки пришло. Вот. А? Ну таки да. Ну таки да. Ну таки продолжим историю о том. Мы, естественно, попали в плен. И, естественно, нас стали пытать. Заперли в комнате и не давали выходить. Ну какие еще могут быть пытки в эльфийском, да. Вот, а иногда нас выводили и что-то с нами делали. Со мной делали очень мало чего, но я не знаю почему, но что-то вот так. Ну как-то, короче, меня не особо пытали. Меня пытали пытками моих друзей. Вот. Так бывает. И, короче, второе, это, конечно, не песня, но стих. Я его зачитаю, если вы не против. Итак, второй стих. Замыкаю память свою на ключ, замыкаю уста на 12 стен. Этот ключ незримей, чем лунный луч. Ни один из нас не отдаст ответ. Наша память скрыта завесой снов. Не найти дверей, не найти проход. И пусть руки падают от оков, моя память замкнута на замок. Не сказать имен, не назвать нам мест, пока мы еще остаемся здесь. Замыкаю память своим огнем. Мое слово крепко во тьме и днем. Замыкаю тайны свои уста. Память — чистый лист, чище нет холста. Пока буду петь я и буду жив, не сломаться мне, не сгореть во лжи. Это, можно сказать, второе заклинание, которое замыкало нашу память, чтобы хренушки мы, они чего-то там сказали. Нас, конечно, ни о чем не спрашивали. В общем-то, о чем еще могут спросить темные, но все-таки. Итак, а это посвящено Эдрихилю, который меня сопровождал, и над которым как раз играли пытки, да. Держись, мой друг, не размыкай уста. Остался покой за спиной. Пусть будут закрыты его врата, отпустившего нас с тобой. Мы шли за словом, не за войной. Ну что ж, угодили в плен. Пускай же этот бессильный бой, мой друг, не вставай с колен. Но пусть язык твой и на уста наложат слова печать, белее призрачных
призрачного холста не сможешь ты отвечать. Держись, мой друг, потерпи еще, нас Аван с тобою ждет. Я бы подставил тебе плечо, но цепи замедлят ход. Не знать мне, чем обернется вдруг убийственный мой рывок. Не то бы выбил кинжал из рук, не то бы еще что смог. Но ты держись, за меня держись, молчи, терпи, мой друг. Быть может, наша с тобою жизнь поможет закончить круг. Быть может, наша с тобой судьба ступенькой к победе стать. Быть может, и дева-воин придет сюда, чтоб мужа с цепей достать. Такое немножко пророческое стихотворение, как мне кажется, потому что Финрид же не мог знать, что придет Лютиен. Но он очень надеялся, что кто-нибудь за ними все-таки придет. Ну, хотя бы за Берином. Ну, за Берином же придут, правда. Ну, не могут же его бросить, он же главный герой. Вот. И завершает этот цикл, собственно говоря, поединок Финрида и Саурона, как можно понять. Вот. Сауроновские слова я не буду читать, потому что это плагиат, нехорошо. Вот. Тем более, что я не помню, в каком порядке Саурон мне их пела. Да, у нас была девушка Саурон, отличный план. Вот. И юноша Тхорингвитиль, тоже замечательно. Да, это было прекрасно, я считаю. Вот. Но финридовский текст я записала и даже запела. О чем сказать тебе, владыка тьмы чертогов, чем путь мой интересен для тебя? Ты спутников моих губил, рукой не дрогнув, им ответы дали не тая. Ты о любви хотел ли говорить, или о спасении заводишь речи? Но мы не люди, мы не будем так беспечны. Любовь нам помогает жить, творить. Любовь со страхом сплестись не может. Она спасение, она свобода. С любовью жизнь наша стоит больше. Она деяний всех наших стоит. Моя любовь, как путеводный луч, меня ведет с дороги, мне не сбиться. Она откроет душу мне, как ключ, и счастье снова сможет повториться. И пусть не здесь и не сейчас, спасенье крест несу в своих надеждах. Любовь открыта каждому из нас. Она как солнце свет, что мы не знали прежде. Твой напиток отрава и яд, потому что не ведал ты счастья. Но пока есть земля и пока есть слова, будут храбрые биться с ненастьем. Примерно на этой ноте жизнь Финрида, которого я играла, была закончена. Ну,
в смысле, потом пришел волк и меня загрыз. Все как положено. Да, 5 минут осталось. Спрось песенку с перевалом. Какую? Как это какую? Которую Куйвенен? Перевала. Где ты фею озера играла. Куйвенен ты имеешь в виду? Нет, ну после Куйвена, который на перевал. Где мы с тобой играли? Я помню перевал, я не помню, какую песенку. Где вы танцевали? Это я тоже помню. А какая песня-то? Где ты еще мою роль упоминаешь? Ты сказала, попозже споешь ее. Ну, Блин, ладно, это подожди, это какую? ладно. Я не помню. На Ардиарде ты пела. Нет, подожди, на Ардиарде ты читала стихи, потому что ты не могла петь тогда. А какую я? Ладно, закончи концерт, Слушай, я тебе на пол сломаю. ты мне хоть пару слов оттуда скажи. Скажу потом. Память. Я не понимаю. Ладно, напоследок я спою свою самую-самую-самую первую песню. Хотите? Вот. Стихи мои, это музыка моего папы. Это моя самая первая в жизни песня, написанная, собственно говоря, на мой текст и мною играемая. Ой, боже мой, что случилось? Кошачьим шагом легкого тумана окутан вновь под утро город мой, и кажется в тумане без изъяна знакомый камень старой мостовой. Клубится пар, как белая преграда, чуть приглушая звон колоколов. Не видно дальше собственного шага, и слышен сквозь туман стук каблуков. То быстро бегом, то вдруг замирая, и тихий шепот, шорохи одежд. Туман клубится тайною играя, рождая образ сбывшихся надежд. Клубится пар, как белая преграда, чуть приглушая звон колоколов. Не видно дальше собственного шага, и слышен сквозь туман стук каблуков. Пойду по тропке в лес и белый морок, не зря сбежала я из душных стен. Здесь нет нигде дверей и нет запора, здесь лишь свобода, травы до колен. И здесь я точно никого не встречу, быть может, только дерзких, как я. Туман растаял, но вернется вечер, и тайной вновь укроется земля. Клубится пар, как белая преграда, чуть приглушая звон колоколов. Не видно дальше собственного шага, и слышен сквозь туман стук каблуков. Спасибо. Ну что, у меня еще есть на одну или уже нет? Без минуты. Тогда все. Спасибо вам большое, что пришли. Рада, что вы меня послушали.